Сьогодні ми завітали на об'єкт, де будується нова солнечная станція та поспілкуємось із власником. Расскажите, пожалуйста, чем вы занимаетесь, почему решили установить себе солнечную станцию? Решили в целях экономии, потому что очень много потребления света. Сколько у вас потребления в среднем? Потребление в среднем, не знаю, в день по, по где-то 200-300 киловатт. 200-300 киловатт в день. в день? Да. Ну, а, ну как тогда, 200-300 хотели добиться а, частичной автономии и, естественно, экономии. Чист, частичной, чтобы вообще не платить. Хорошая задача, хорошая цель. На сегодняшний день какое количество установили панелей и какое мы планируем? Панелей пока подключили 14, но установим 42. А потом? И потом еще плюс 12 панелей. Будем постепенно поднимать. Да, чтобы это было больше 30 киловатт. Прием, да. Час. Отлично. И будет тогда ночь. А, получаете удовольствие, когда смотрите показания Это инвертора? Давайте посмотрим, как вы реализовали у себя технически. Расскажите нам немножко, какие технические решения мы здесь применили? Применили. Вот поставили инвертор на 50 киловатт и дополнительно с пионера 24 года поставили батарею на 65 киловатт. Батарея на 65 киловатт. Да, это сами подключили. Мы их еще как бы подключаем сами, если кому-то надо. Все, все это полностью обеспечивает эта батарея. Ну, Отлично. примерно, если когда 30 киловатт, в районе 4 часов. Автономно. Ну, на, на, ну полностью на отключение, когда 4 часа, все хватает. Подъемники, Отлично. Подъемники, малярка, все работает. Отлично. Мойка, детейлинги, все, полный комплекс. Довольно, да? Я так почитал, что оно окупается примерно год-полтора. Ну. При большом потреблении, при большие большом станции. Да, но стоит, очень быстро окупается. Не годами. На частном доме, конечно, оно там более там, 3-4 года. Да, конечно. А вот на СТО это все мгновенно все окупается. Каждый месяц платежки снижаются. Плачу примерно 25 тысяч 30 тысяч гривен. Угу. Даже месяц. А при этой теме будет ноль. Мы еще после того, как закончим уже монтаж всей станции, ну, посмотрим. Да, когда, уже, вот, когда уже все да, подключим, уже все посмотрим цифры. Посмотрим реальные показатели. Да. А вот можешь посмотреть, да, сколько вот сейчас. Сейчас солнца нету, вот оно дает 14 панелей сколько, около двух киловатт. Сейчас потребление 17, 16, 17, в общем до 30. А ми далі полізмом посмотримо, як пройшов процес самого монтажу. Піднялись на дах, вже виконується монтаж. Наразі це буде поле на 27 кВт, і з перспективою. Розширення у нас площа дозволяє встановити ще близько 50 кВт. Як бачите, бізнес кожного дня приходить до того, що потрібно економити або зовсім не платити за електроенергію. Встановлюйте станції, заробляйте, економіки з першого дня запуску. Звертайтесь до компанії Green Technology для того, щоб отримувати якісну консультацію, безкоштовний виїзд на об'єкт, прорахунок і встановлюйте разом з нами.